40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності. Тиждень 24-й. Курси підготовки до пологів. Як вони можуть допомогти вам і вашому чоловікові? На цьому тижні мозок малюка продовжує рости. Розвиваються смакові рецептори. Його легені проходять завершальну стадію свого розвитку. Малюк усе ще отримує кисень через плаценту, однак легені уже готуються до процесу самостійного дихання. Чим більше ваш малюк росте і розвивається, тим виразніше ви відчуваєте його рухи. Ви навіть можете визначити, коли він спить, а коли ні. Він готується до зустрічі з вами. І ви дедалі частіше хвилюєтеся, як же пройдуть пологи. Мета курсів із підготовки до пологів проста і водночас важлива дати вам більше інформації про процес народження і тим самим розвіяти страх невідомості. А еще это добрый привет залучити человека до вашей спільної справы, подготовки до народжения малюка. Добрый день. Сегодня мы с вами будем говорить о упражнениях, которые вам помогут в середине беременности справиться с некоторыми особенностями протекания беременности. Для начала важно следить за осанкой. Ваша осанка, ваши ровные спинки ⁇ это здоровье ваших внутренних органов. Если вы держите осанку, это помогает вашему пищеварению, помогает работе почек, помогает э, малышу нормально, комфортно находиться в утробе. Для того, чтобы следить за своей осанкой, рекомендую вам периодически делать дома упражнения и э, привыкать к такому положению. Подходите к стеночке, расправляете полностью свою спинку, плечи, прижимаетесь попой, пятками и плечами. Запомнили ощущения, состояние ваших мышц? И потихонечку отходите от стенки и ходите-гуляете вот в таком положении. Можете попробовать. Когда почувствуешь, что ты готова, отходишь от стеночки, и стараешься положение не менять. Ну, то есть ежедневными такими тренировками добиваешься того, чтобы в этом положении тебе было комфортно. Под час подготовки до пологиев важно приделать увагу мязам промежности. Один из видов подготовки промежности до пологиев – растягивание. Взять бабочку. Ножки, в стопы вместе, да? Теперь так вот поближе к себе. И папа на роль. Это найти максимальную -а. точку. О, максимальная точка. Твоя задача отвлекаться от того, что я тебя растянула, да? И спокойно, равномерно дышать. У -у -у. Дышишь. А ты чувствуешь вот это вот положение. Если ты понимаешь, что ты можешь чуть-чуть ниже опустить, опускаешь. Если нет, не опускаешь. Да, ну вот, ну вот даешь вот эту вот опору, назад не возвращаешь. Понятно задача? Да. ножки прямые, коленки прямые. Возьмите за ручки, да, и твоя задача натянуть ее вперед, ну, насколько получается, да, то есть здесь будет у нас растягиваться другая группа мышц. Главное найти это положение, зафиксировать, а твоя задача, да, придержаться в таком состоянии, ну, допустим, минуту. Во второй половине беременности часто женщины сталкиваются с отеками ног, особенно это актуально, когда жарко, если такая проблема возникает, то вам может помочь массаж ступней, может опять-таки помогать папа. Он ну, берет ступни в ручки и массажными движениями пальчики хорошенечко растираешь, растираешь, растираешь и идешь выше. И пошли растирать полностью всю ножку до колена. После такого массажа хорошо ножку положить на какой-нибудь валик, чтобы она находилась на На какой-то висоті В течение дня старайся ноги вниз не опускати. Коли сидиш, класть їх на пуфік, на стульчик, на м'ячик, держати в горизонтальному положенні. Курси допоможуть вам успішно народити. Дадуть можливість почуватися, упевнено готуючись до пологів і під час них. У наступній серії 40 тижнів з Хагіс детальніше про секс під час вагітності. Чи безпечно кохатися на цьому етапі? Якщо так, то які позиції рекомендовані? Відеогід з вагітності сорок тижнів з Хагис.